Я вот решила себе сделать камин, позвала Алексея, чтобы он ей запинил там какие-то дырочки. Кстати, вы делаете тоже такие камины? У нас как-то был из пенопласта. В общем, будет камин, она его украсит тут. И будет красивый камин. Ты красить тоже его будешь, да? В смысле не будешь? Он серый останется? А, кирпичами. Ну, кирпичики-то ты же будешь красить, да? Угу. Илюша пришел наблюдать. И Вика там тоже.